Такие цветочки мне дочка сделала на день рождения. Спасибо, мой сладкий. Сынок тоже подошел сегодня с утра и поцеловал, пока я спала. Почти что спала. Так что спасибо, зайки. Колечко Орифлейм, наверное. Что я себе пожелаю в 39 лет? Гармонии с собой и с окружающими. Добра, мира, любви, здоровья. Самое главное, чтобы не только... Ну, было у всех, короче. Чтобы здоровье было у всех близких, у всех родных. Любить и быть любимой. Подарок от подружки. Орхидея, мартини и форма для выпечки. Надо показать, пока не выпили. Ну вот, хотя бы видно. Проводки, потом шаровую. Короче, слушай, ехала на нашу Вау, красивый тортик. Так, слушаем, что болтают. У меня лачетушка. Я отдельно. У меня лачетушка. Я режу торт. У меня лачетушка, но, знаешь, это моя первая машина. Я поржите. У нее лачетушка. Дай научусь ездить, а потом уж и я сейчас это, вау, езжу на нашем светофоре с Богородской направо. Так, давайте посмотрим. А там яма, вот такая яма, блин. И дождь был. И нет, слава богу, я в это колесо, я понимаю, что там барабан. Это сколько классно. Здорово. Я сразу в сервис, а мне говорят, шаровая. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Елена, с днем рождения тебя! Спасибо. Мимо облака, скоро ночь укроет с головой, ты меня простишь наверняка. На часах 00, я старше на год, ты пришел в мой день. Значит, надо бы собрать друзей. Урок, словно в первый раз я увидел лев. Словно в первый раз я был им согрев. Вот и ощутил, хоть я и не видел. Целуешь, целую ради немало. Я хочу, что ты сказала. Забирай меня скорей, уводи на сто морей. Привет! Вот такой подарок мне девчонки подарили. Две моих клиентки. Букет цветов и такой набор бокалов на день рождения. Жучок. Не бегай здесь. С цветами жучок прискакал. В общем, спасибо большое, Галя, Маша. Очень неожиданно. Бокалы такие большие, классные. Если ты получила этот подарок, значит, тебя очень любят. Здорово. Бокал счастливого человека. Ну, это такое прям тяжелое стекло. Для красного вина, наверное. Ну, можно и белое, да? И для блеска глаз. Супер. На память останутся бокальчики. Бокалов всегда бывает мало как-то.
У меня вот два таких больших есть бокала, вот к ним будут еще два бокала больших под вина. То есть можно уже вчетвером и посидеть в хорошей компании. Спасибо большое. С днем рождения! Желаю счастья в личной жизни! А у кого это сегодня день рождения? Да он же! С днем рождения, симпатулька! С днем рождения, бусинка моя! Пусть неудачи и безнадеги всегда стороною обходят тебя! С днем рождения! Вокруг, и веселье не занимать, словно все сговорились вдруг, каждый хочет тебя обнять. Только счастьем душа полна, и не важно, что на дворе, лето, осень, зима, весна, это твой день в календаре. День рождения, он самый лучший, без сомнения. Отличней нету настроения. Твой день рождения. Твой день рождения, остались в прошлом сожаления. Отличней нету настроения. Твой день рождения.